Добро пожаловать! Мы сотрудничаем с друзьями из Antares, чтобы предложить большие скидки на три самых популярных в мире плагина коррекции питча в реальном времени. До 17 сентября вы можете получить доступ к Auto-Tune Access, Auto-Tune FX Plus, Auto-Tune Pro X из нашего магазина, который включает годовую подписку на любой продукт от Antares из трех предложенных. Auto-Tune Access поставляется с Auto-Tune Existenal, Auto-Tune FX Plus поставляется с Auto-Tune Producer, Auto-Tune Pro X поставляется с Auto-Tune Unlimited. Так вот, они попросили меня продемонстрировать плагины, но проблема, я ужасно пишу тексты и не умею петь. Окей, Auto-Tune может помочь только с одной из них. Тогда я подумал, почему бы не попросить ИИ написать за меня текст? С каждой попыткой результаты становились все лучше и веселее, и я остановился на данной подсказке. Пожалуйста, создай текст песни для стиля R&B Soul. Стихи должны быть построены таким образом. Строка 1 из 6 слогов, строка 2 из 6 слогов, строка 3 из 6 слогов, строка 4 из 5 слогов. Первая и третья строки должны рифмоваться в конце. Напиши 4 четверостишья. Пожалуйста, не пиши о погоде, не добавляй междометия в конце строк для рифмы. Первая строка должна быть I'm guided by fire. I'm guided by fire. И вот результат. Love's tapestry wins. Это переводится как «ковер любви выигрывает». Это не впервые, когда он пишет словосочетание «ковер любви». Ковры, кстати, кажется, были очень популярны в 70-х годах. Далее я напишу небольшой бит с красивыми аккордами. Воображаемая мелодия, которая соответствует слогам. And record. И запишу. Меня направляет огонь горящим желанием. Труды сердца никогда не устанут. Вечный хор любви. Боже, какой же кринж! Это совсем не похоже на мелодию, которую я написал. Давайте исправим это с помощью Auto-Tune Pitch Correction. Сможем ли мы ее спасти? Я добавлю Auto-Tune Pro к дорожке с вокалом и скажу ей, что мне следует петь с помощью плагина MIDI Out на порту 2. В Auto-Tune Pro я быстро зайду в настройки оболочки и настрою ее на получение ноты с порта 2. Затем, перейдя в графический режим, щелкну по Track Pitch, после чего воспроизведу песню, чтобы плагин ее проанализировал. Круто! Мы видим отслеживаемые ноты синим цветом и MIDI-ноты красным. Чтобы начать редактирование, я нажму на кнопку «Создать ноты из MIDI», которая сразу заставит синие полосы привязаться к MIDI-информации, которая записана плагином. Для дальнейшей коррекции моей высоты тона Auto-Tune Pro имеет три режима рисования – линии, кривые и ноты. Используйте линии и кривые для непосредственного управления кривой высоты звука. Ноты, тем не менее, работают так же, как и в плагине Newton из FL Studio. Теперь давайте затюним эту мелодию так, как я хочу. Интересно, что моя подача теперь как-то менее проблематична, чем тупой убогий текст. Это действительно исключительный случай, но это не все, что вы можете сделать с помощью плагинов Auto-Tune. Например, вместо этого вы можете взять хороший профессиональный вокал и придать ему классический эффект Auto-Tune. Давайте для этого используем Auto-Tune Access. Нажмите крайнюю кнопку и установите свой диапазон нот, щелкая по ним на клавиатуре для удаления.
А затем давайте клонируем этот трек и используем некоторые эффекты в Auto-Tune и FX Plus для создания фальшивых даблов. Вау! Я чувствую помазание. And there you go. И вот вам небольшой луп в стиле нео-соул с немного остреньким вокалом. Мы надеемся, что это видео поможет вам понять, как данные плагины работают в FL Studio и чем они полезны, что они могут сделать. Дальше бла-бла-бла, реклама автотюна, такая как была в начале. Но я прорекламирую свой канал, подписывайтесь. С вами был Entire Music, у меня хороший микрофон, у меня есть возможность записывать озвучечку видео, но времени, к сожалению, на это не так много. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, чтобы поддержать, чтобы таких видео выходило больше. Это видео с официального канала FL Studio, озвучено Entire Music. Спасибо за просмотр.